Короче, как быть свободным, как ветер? И что такое вообще свобода? Мы можем быть свободны только от своих реакций. Точнее, мы можем быть свободны только в том, как реагировать. Вот в тот момент, когда мы научимся останавливаться и осознавать происходящее, реальность, а не мысли о реальности, да? Это разные штуки. Когда мы начинаем становиться более-менее свободны от обуславливающих наших программ. То есть даже если программа уже сработала через меня, я не смогла остановиться, но я не подпитываю ее дальше, то есть я увидела, она меня отравила в моменте, потому что это всегда такая маленькая смерть. Мы всегда в этот момент умираем. Вот, в какой-то засыпаем, да, в какой-то токсичный эффект, гнев, ярость, зависть, жадность, сжатие. Это всегда сжатие. Вот. Мы можем не замечать. Оно может происходить такое фоновое, такое тихое, перекрышкой. И мы уже ходим с грустной миной, с подавленной энергией, потому что где-то внутри нас сработала программа, отразилась мысль о том, что я такой, такая или такие, или со мной недостаточно хорошо обращаются, не так поступили, я недоволен, я достоин лучшего, я достоин худшего, я не очень совсем. Это все мысли о себе, да, о себе. Но когда мы возвращаемся в реальность, мы такие, опа-на, а что сейчас, где этот я сейчас? Есть просто вот пространство, есть музыка, есть люди, есть воздух. Вот то, что здесь есть, предметы какие-то есть, да? А вот эти мнения по поводу того, что есть, это, оно насколько имеет значение? То есть, мнение по поводу того, что огонь горячий обожгет, оно функционально. А все остальные мнения, все остальные мысли о себе, о том, как я выгляжу, об образе себя, обо всем остальном, насколько это все. Мы можем просто чувствовать, что нас делает живее, а что нас делает мертвее. Вот и все, что я могу сказать на сегодняшний день. Так что свобода – это быть живым, выбирать жизнь и живость. Мне кажется, живо и шиво – это что-то рядом как-то тоже, кстати, было в свое время. Но это не важно. Это уже тоже туда же. Поэтому свобода, за нее приходится, конечно, каждый момент сражаться с собственными динамическими какими-то стереотипами, тенденциями, привычками. Вот, но это, наверное, самое интересное сражение. И ваше состояние себя в моменте и осознание себя в моменте самый ценный подарок. Когда вы можете бац и не вовлекаться. Вот вдруг сегодня какая-то триггерная ситуация, которая вас всегда триггерила, у вас вдруг появилась энергия не вовлекаться в нее. Конечно, вивека, то, что расстояние, она набирается с практикой. Не все так через джняну, через прямое сознание могут видеть ум и не вовлекаться в программу. Вот. Женщинам, мне кажется, это немножко сложнее, потому что у них более подвижный гормональный фон, по себе могу сказать, да. Но все индивидуально у каждого, но при этом никакой индивидуальности, она под вопросом. Но она есть, она такая, как творческая индивидуальность, она не эгоистическая. Эгоистическая – это всегда сжатие, это всегда страдание, это всегда претензии либо к миру, либо к себе. Так что так, вот, так что освобождаемся.
направляем внимание внутрь и расслабляемся в этом. Через дыхание, через пение, творчество, взаимодействие друг с другом, может быть для кого-то наоборот, одиночество, взаимодействие с природой. Для кого-то, может быть, надо наоборот проявляться, начать, а не прятаться от мира, чтобы увидеть, что то, что говорит ум, что мы такие плохие, страшные, никому не нужные, это неправда. Может быть, окажется, что ваше проявление востребовано и заряжает других, и вдохновляет их на что-то интересное. Так что будьте собой, будьте спонтанны, выбирайте живость присутствия, и вы всегда это почувствуете по легкости. Ну и я тоже потихонечку в этом направлении, так сказать, лежу. Вот. Люблю обнимать